Итак, у нас сегодня в работе замок Герда, декодер на него. Вот так вот он выглядит. Для начала немножко теории. У Герды всего 4 высоты. По ключу можно их все прочитать. Вот самая большая лунка — это 4, поменьше 3, не пилится совсем единица, и вот маленькая луночка — это 2. Значит, будем читать замок и открывать. Для того, чтобы было лучше понятно, решил все-таки сделать так. Вот кодировка замка реальная по ключу. Будем читать и сбоку будем писать то, что мы прочитали декодером. Для чего? Ну, станет понятно уже в конце. Читать будем от носика. Вот это носик по кругу. Ноль — это заход. Ну, начнем, допустим, с левого верха. Ничего не делаем, просто поворачиваем стрелочку и смотрим, в какой сектор попадает. Тут у нас, скажем, 3 сектора. Вот этот сектор под цифрой 4, вот этот небольшой сектор под цифрой 3, и все, что за третьим сектором, это сектор X. Что обозначает, это уже вот в конце. Ну, поехали. То есть вот стрелочка вышла за третий сектор, это значит X. Вот. Стрелочка дальше третьего сектора не идет, значит это сектор 3. Ну, вот здесь вот, в принципе, без разницы. Можно записать и третий сектор. Можно и X выходит все-таки чуть-чуть. Почему без разницы, я в конце объясню. Это 4-й сектор. Вынимаем чуть на себя. Вот, кстати, что у нас тут получилось? X3, 3-X4. Это X. Куда же уходит? Это X. X. Это 4. Вот мы прочитали от носика 2 ряда. Для простоты работы можно, конечно, выдвигать и читать дальше, но удобнее выйти, передвинуть на следующий ряд манипулятор. Опять задвигаем до конца и начинаем читать.
это пускай будет третий. Это четвертый. Это X. Тоже X. Теперь можно выдвинуть и читаем последний ряд. Пускай будет, если дотягивается до последнего сектора, пускай будет 3. То же самое 3. Немножко неудобно. Это X. Последний. 4. Вынимаем декодер. В принципе, можно читать 2 раза, но, как правило, достаточно и одного. Вот что у нас в итоге получилось. Ну вот на примере вот этого ряда. X 4, 4, X 3, 4, 1 это X, 4 это 4, двойка это 3 или X. Ну, лучше тогда уже тройку. Запишем, почему, объясню. 3 X, X, 4, 3, 3, X, X. Так, вот я приготовил ключ с фольгой. Есть кондуктор, который мы вставляем, и два, скажем так, волшебных инструмента. Я для наглядности, тут рисочки есть. Здесь, не знаю, насколько на видео видно, 3 рисочки, здесь 4 рисочки. Смысл в чем? X мы не трогаем вообще. Там, где у нас прочиталась четверка, давим четверкой. Там, где прочитались третий сектор, давим, просто выдавливаем тройкой. Все, иксы не трогаем вообще. Так. Так, у нас тут вторая четверка. Давить нужно не на весу, а лучше всего, чтобы придать нужное давление, вот так вот на что-то твердое поставили и рукой слегка ударили. Молотком не надо. Четверка. Переворачиваем правый низ. Первая. Четверка. Предпоследняя. Четверка. То есть мы вначале сейчас все четверки, а потом трешки. Так. Левый верх. Четверок нету. Левый низ. Четверка на носике. Теперь тройки. У нас получается тройка только на носике. Левый вверх. Первые 2 тройки. Правый низ. Тройка на носике.
в начале. Вынимаем. Шов проглаживаем. Смотрим со схемой, все ли правильно мы продавили. То есть вот у нас четверка, в конце тройка. Здесь вот 2 тройки. Право низ. Четверка, четверка и на носике тройка. Левый низ. Тройка в начале, четверка в конце. Что-то закусило. Угу. Без всяких усилий спокойно открывается. Не надо придавать никаких усилий, сколько угодно раз открывается. Открывается, работает как ключом. В чем смысл вот этой четверки и вот этой тройки? Изначально, да, мы хотели сделать инструмент, который будет читать чистую четверку, чистую тройку. 1, 2 мы не трогаем, но пришли к мнению, что так будет удобнее, тем более, что вы видите, как оно работает. Скажем так, вот этот вот сектор пограничный, это, скажем так, сектор ошибки, потому что иногда тройка, некоторые тройки чуть-чуть выходят вот за эту, за чистую тройку, могут читаться. Некоторые двойки могут начинаться только вот здесь вот. Тактильно оно, конечно, чувствуется, что вот она, если чуть-чуть вышла, то это все-таки тройка. Но чтобы не было ошибок, чтобы у оператора даже мысли не было, что он там чувствует, он просто вставил, повернул, что ему показало, то и записал. Поэтому вот это не чистая четверка высота, это четверка с тройкой. Это не чистая тройка, это тройка с двойкой. Опять же, тройка, получается, есть и здесь, когда мы давим. То есть у нас есть, скажем так, если мы неправильно что-то прочитали, то вот этот инструмент эту ошибку нивелирует. Еще хотелось заострить внимание на поклейке фольги на ключ. Вот у нас есть еще один ключ. Какие особенности? Так, где-то моя иголочка. Вот она. Попробую показать. Снимаем фольгу. Вот я беру иголочку. Чуть-чуть под углом натыкаем и уголок отворачиваем. Вот так вот. Чтобы уже удобно было отклеить. Ключ после нескольких, ну и обязательно перед первым использованием, лучше спиртиками безжирить. Фольга очень, хоть и медная, но достаточно жесткая. Поэтому есть вероятность, что если безалаберно отнестись к поклейке, то когда будете вставлять в замок, может, вот как у меня здесь, чуть-чуть закусить. Я начинаю клеить с обратной стороны от шпильки от этой. Почему, сейчас объясню.
То есть начинаем клеить с обратной стороны внизу, посередине между отверстиями, ногтиком с одной стороны прижали и к носику прогладили. Потом примерно так. На чем-то твердом пальчиком уперлись в носик, здесь уперлись в ключ и начинаем заворачивать. После того, как завернули, она может быть немножко отходить. Надо обязательно еще прогладить шов. Вся проблема возникает из-за шва. Вот такой вот ключик у нас получился. Дальше берем кондуктор не рабочей стороной, а обратной. Вставляем. Шпилька это вверху между вот этими вот отверстиями, чтобы она заходила. Вот зашла. И начинаем проглаживать уже в кондукторе. Еще раз. Вот так вот. После того, как прогладили, можно вот так вот провернуть. И ключ готов к использованию. Сейчас мы еще рассмотрим еще один метод. Есть такой способ визуального декодирования герды. Это когда вставляется трубочка. Ну, что-то типа наподобие такой. Ну, только две надо. Чтобы одна раздвигала секреты, потом снимается, вторая остается, и в нее визуально декодируем. Дело в том, что у старой, почему я говорю именно у старой герды, вот они, единицы белого цвета. Все остальные желтые. И визуально мы точно так же рисуем и отмечаем единицы белого цвета. Единицы это единицы. Дальше вычисляются четверки. Четверки вычисляются по форме носика. Я не знаю, насколько будет хорошо видно на видео. Постараюсь, конечно. Вот справа у меня четверка. Дело в том, что у четверки носик более такой тупой, чем у тройки и двойки. У тройки и двойки он более острый. То есть визуально определяем, где в замке стоят единицы по цвету, а по форме носика определяем четверки. Сейчас специально покажу вам, что инструмент наш работает и с таким методом. То есть, ну, условно говоря, визуально мы определили, где у нас стоят четверки, где у нас стоят единицы. У нас есть ключ. Не знаю, насколько тут хорошо видно. И вот на этом ключе, который мы только что сделали, мы по принципу визуального декодирования четверки мы пробьем нашей четверкой, где 4,3 есть размер. Тройки, двойки мы пробьем вот этим инструментом. Единицы, соответственно, мы не трогаем. И посмотрим, как будет работать ключ, если пробить именно так. Так, начнем с четверок. Здесь. Вторая четверка.
правый нижний, первая четверка, предпоследняя четверка. Левый верх четверок нету, левый низ четверка на кончике у нас, на носике, вернее. Так, дальше вот этим инструментом пробиваем все тройки-двойки. Правый верх на носике, больше нету, левый верх. Первая, вторая, третья у нас X, четвертая двойка. Правый низ, на носике у нас двойка, второй у нас X единица. Левый низ, первая тройка, вторая единица, последняя двойка. Вот, ключ отличается от набивки, по принципу набивки, от предыдущего. Сейчас просто проверим, как оно будет все работать. Обязательно после каждой манипуляции проглаживаем шов, потому что когда пробиваем, фольга может немножко разойтись. Все точно так же работает, просто изумительно, идеально, причем без всяких усилий, без танцев с бубном, как родным ключом. Причем при том при всем, что именно с этой фольгой ключ можно использовать, ну, условно говоря, многократно. Все, цена будет на сайте. Пишите, кого заинтересовало.